В фестивале «Быстрее ветра» в Абакане примут участие 2800 человек. Именно столько заявок подано. Напомним, сначала организаторы выставили 2500 слотов, но их разобрали буквально в течение суток. Тогда было принято решение создать дополнительные места, и их тоже заняли. Тем не менее, желающим принять участие в забегах рекомендуют не отчаиваться и еще раз попытать удачу. В день проведения фестиваля, 26 мая, прийти на старт и, если останутся невостребованные слоты, кто-то откажется от участия по разным обстоятельствам, то можно будет включиться в борьбу за победу. Любителям спорта предлагается преодолеть 5 дистанций – от 500 метров до полумарафона в 21 километр.